наш митинг за соборность и на самом початках хочу... Мы просто патриоты, патриоты своей страны. Мы хотим, чтобы наша Украина была едина. Каждый город, каждая область, каждый кусочек нашей земли нам дорог. И мы приложим все силы, чтобы Украина была единая, чтобы никакой захватчик, фашист, не ступал здесь своей ногой. Для этого мы сегодня собрались. За единую Украину. И одна большая страна. Харьков. Украина. Луганск. Украина. Полтава. Украина. Майбутни, в будущем все артерию. Это были настоящие патриоты. Моя мама просила вам передать большое спасибо и сказать, что Крым это Украина. И мои братья, которых немало в Крыму. От всего сердца своим побратимам запорожским казакам, тоже попросили передать что Крым – это Украина. Чувствовалось одно – это усталость. В Запорожье мир и спокойствие. Спасибо.